Ремонтировать центральный проезд промзоны будет компания «Севердорстрой». Городские власти завершили аукцион по выбору подрядной организации. В нем приняли участие две компании – «Ямал-Автодор» и «Севердорстрой». Последняя предложила наименьшую цену. Сейчас идет процедура заключения контракта. Рабочим предстоит снять фрезой старое асфальтовое покрытие, выровнять поверхность дороги, укрепить обочины и уложить новый асфальт на протяжении почти 5 километров улицы. Выполнить работы подрядчику предстоит к 30 сентября. Стоимость работ – 126 миллионов рублей.